катаем, раскатываем. Раскатываем мячик, булкой раскатываем мяч. Ага. Выдох. Выдох. Вот так вот заставили Лизу еще и работать сегодня. Капец, как сложно. Лиза сильная девушка. Усаживаемся. Да? На ролл. Да? Прокатываем грушевидную ягодичную область копчикой гребца. Да? Часть веса переносим на руки, часть на ноги. Прокатываемся на задней поверхности бедра. И, находя болезненные ощущения, мы чуть-чуть оказываем давление. То же самое прокатываешься по боковой поверхности бедра. Соответственно, по передней поверхности бедра. И боковая поверхность бедра с другой стороны. На жестких мячах мы уже можем локально проработать любую точку на ягодице и грушевидке, да? То есть точку опоры, точка росы, каждый по-разному ее называет, крестец и копчик, и, соответственно, круговые движения. Прокатываемся, где опять место наиболее большего спазма, да? Мы оставляемся в этой точке. Поехали. На чем удобнее сначала? На роли. Садись, руками опирайся. И, соответственно, ничего. И прокатилась назад. И вернулась назад. И вернулась назад. Возвращаемся в нашу точку, да, где был наибольший спазм. Оказываем, как будто попой давим, да? Лиза, ты чувствуешь, как ты попой давишь? Чувствую. Отлично. И прокатали заднюю поверхность бедра. Это самое приятное. Выходим в боковую проекцию на правую руку. Как будто в позе планки боковой, да? Устанавливаешься, да? И прокатываешься. Прокатилась. Руками себе помогаешь продвигаться. И вернулась назад. Амплитуду выбираешь сама, да, особенно точка, где наибольшее состояние боли. Вот здесь вот. Вот. Прокаталась, покаталась. До состояния комфорта, то есть через прям невозможную боль терпеть не нужно. И переворачиваешься на передней поверхности бедра. На каждую сторону по 1-2 минутки, в зависимости от своего физического состояния, то есть необходимости прокатывания той или иной группы мышц. Ну, передняя поверхность бедра, она всегда не так восприимчива, да? И переходим на левую ногу. То же самое прокатываемся. Там, где в зависимости от того, если надо зафиксироваться, да, мы точку, ногу эту верхнюю ставим либо здесь, да, для опоры, либо для увеличения тяжести мы... Отлично. И переходим на мячик. С мячом. С какой-то стороны работать проще. Садимся на мячик. И как будто круговыми движениями катаем, раскатываем. Раскатываем мячик, булкой раскатываем мяч. Не мячиком раскатываем булку, ягодицу, а ягодицей раскатываем мяч. Как будто мы его хотим расплющить, вдавливаем его. Находя болезненное ощущение, мы останавливаемся и в этой точке фиксируемся и начинаем оказывать
большее воздействие. Угу. Хорошо, до косточек. И на другую часть то же самое. Булочкой катаем мячик. Ягодицей катаем мяч. Так приятно. Ну вот, круассаны у нас готовы, пора выпить капучино. Я люблю сырный раф. А вы? Кстати, самый лучший сырный раф — это в эстетике кофе. Все, можно заканчивать. Один из элементов, чтобы разгрузить спину, берем фитбольный мяч, укладываемся животом, распределяем вес, да, и поднимаем разноименно левая рука, правая нога. Махи должны быть плавные, конечности должны выходить в параллель, то есть не надо вздергивать ее, тем самым вызывать спазм плечевых, квадратной мышцы поясницы, да, то есть не дергать. Все плавно и спокойно. Вдох, выдох, вдох, выдох. Это первое упражнение. Второе упражнение. Выходим в позу планки. Ноги на мяче, руки в пол. Подтягиваем колени к себе. Укрепляем мышечный корсет и мышцы кора. Следующий один из элементов упражнений. Ноги на мяче, таз на весу, руки либо в потолок, либо в пол, в зависимости от готовности. Да? Если руки в пол, и держим. И подтягиваем мячик к себе. При этом всегда напрягаются мышцы ног, мышцы живота, и туловище всегда находится в тонусе. Повтори за мной. Лиза, поехали. Ложимся на живот. Я придержу. Животом. Ага. То есть как будто ты вот сейчас руки, ноги отпустила и центр тяжести поймала. Чувствуешь, да? Теперь поднимается левая рука, правая нога. Угу. Высоко не поднимай, уводи вот в такую параллель. Чуть-чуть сместись. Вот так вот. Поехали. Ага. Выдох. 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 Руки чуть выше. Угу. Вот так вот. Но при этом центр тяжести мы не теряем. Угу. Ноги на мяче ставишь как в позу планки, только ноги на мяче. Ага, отлично. Хочу встать. Вот так вот. И притягиваем ноги вместе с мячом. Ага. Вот так вот заставили Лизу еще и работать сегодня. Капец, как сложно. И это да, непростое упражнение. Еще 2 раза. У меня уже всё. Для контента. Все. Потихонечку. Ага. Спускаемся. Работа с собственным весом — это всегда тяжело. Всегда работайте. То есть с весами, с тяжестями работать гораздо легче. С собственным весом всегда работать тяжело. Поэтому пользуйтесь своим весом, работайте своим весом и развивайте свое тело.
Смотри, если тяжело будет руки в потолок, руки в пол, буквы Т, но таз на весу. То есть ноги на мяче, таз на весу. Угу. И если так удобно, пусть подтягиваем ноги теперь к животу. Оп. Оп. Ну, дома такой же мяч купить. Угу. Таз все время на весу. Лиза выходит на финишную прямую и заканчивает упражнение. И выдох. Встаем, опираемся на мячик. Ну, в таком положении, да? Вращаешь в тазобедренном суставе. Ну, там, сколько там? Раз 12 одной ногой, раз 12 другой. Следующий, да, ты с упором на мяч делаешь 12 отжиманий, потом мячик держишь перед собой и такое делаешь движение мячом и в сторону мяча, как бы коленка в сторону, мяч в сторону коленки. Конечно, в идеале это сделать прокат с кистей на локте, когда ты встаешь с упором на ладонями в мяч, уходишь в локте, возвращаешься в мяч. Выходишь в локти, возвращаешься в мяч. Вот это будет вообще супер. Там разомнемся, здесь попробуем. Поехали? Поехали. Мячик вон туда, в серединку. Ага. Вот так. Разомнем тазобедренный сустав, квадратную мышцу поясницы, косые мышцы живота. Ну и, соответственно, тазобедренный сустав. Очень важный в походке. Да, Лиза? Захрустишь, не устоишь, да? Дамы, делайте это упражнение. И все, кто сидит, много сидит за столом, тоже постоянно делайте это упражнение. Отжимания теперь от плеча. Угу. Сразу включаются все группы мышц. Подписчики дорогие, сделайте это упражнение, не дайте обратную связь. Было вам легко или просто, или тяжело. И что из этих упражнений, которые мы вам показали, действительно для вас было тяжело. Лиза сильная девушка. Теперь мячик перед собой. Не вот эти, да? Ага. И мяч смещается в сторону колена. То есть колено поднимается. Ага. Только не в бок, а прямо. То есть колено. Таковой уход туда. Да, так легче получается. То есть в бок легче, оно автоматом. А здесь надо удержать, да? Мышцами кора надо удержать. И колено, и туловище. Не забываем. Выдох. Вдох. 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 Выдох. И теперь попробуем сделать еще одно упражнение. Прокат с кисти на локти. Упор в мяч ладонями. Еще будет красивее, если я упаду. Да, и вперед прокатываем. Раз. А теперь обратно. Два. Давай хотя бы 6 раз. Два. Назад, назад. Два. Еще 4 раза. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. Отлично. Ну и последнее добивательное упражнение, особенно для всех мужчин, которые занимаются спортом. Ну, порядка 25-50 повторений. Для вас, я думаю, будет достаточно. Ложимся, чтобы мячик был в области живота чуть ниже. Проходим на руках.
Делаем отжимания. И возвращаемся. 5 по 25. Ну а для Лизы пока хотя бы 5. Поехали. Животом. Вперед проходим. Ноги остаются. Отжимаемся. И возвращаемся. И еще разочек. Ага, ага. Ага, держим мячик ногами. Ага. Сжимаемся и возвращаемся. Ну, давай третий раз и будет достаточно. Угу. Прошли вперед. Отжались. Как состояние, как ощущение Супер. после ролла, после мяча, вообще в ощущении в мышцах? Все супер. На мяче, кстати, больше как-то чувствуется. Глубже. Да, да. Потому что объем у него, да, то есть меньше, и, соответственно, в точку ощущений гораздо больше. Это были элементы миофасциального релиза. Дайте, пожалуйста, обратную связь, уважаемые подписчики, как восстанавливаетесь вы, какими способами, какими элементами миофасциального релиза пользуетесь вы. Спасибо, ждем обратную связь. Подписывайтесь на наш канал, следите за новыми выпусками. Всем пока, удачи! Пока.